Стал муж смотреть на тех, кто помоложе, а красоту мою имел в виду. В театр я беру билеты в ложу, насильно мужа на балет веду. Идем по улице, он сзади, на полшага, рукой мой локоть нервно теребя. От ревности изводится бедняга, мужчины все не сводят глаз с меня. В театре та же самая картина, еще в фойе положен был почин. Балет не смотрит в зале половина. Я приковала взгляды всех мужчин. Теперь мой муж других не замечает. Душой и телом тянется ко мне. В тот вечер об этом он не знает. Смешные рожи корчила толпе.